Христос народився, славімо Його! В ефірі Християнська телевізійна передача Мир Вам. І хочу сказати на початку цієї передачі, що будь-яку нашу програму в будь-який час ви можете побачити в інтернеті. Запишіть, будь ласка, адресу нашого сайту www.mirvam.at.ua www.mirvam.at.ua і зараз я хочу познайомити вас з нашим гостем. Отже, знайомтесь, будь ласка, Олександр Іванович Гельвіх, місто Герфорд, земля Північна Рейн, Вестфалія, Федеративна Республіка Німеччина. Ну, Добре, що Олександр Іванович знає російську мову, і ми можемо спілкуватися російською мовою. Він етнічний німець, який народився колись ще в Радянському Союзі. Так? Але да. коли прийшов час свободи, він повернувся так. на батьківщину своїх предків і зараз живе в Німеччині. І наша тема благословіння Господні. Вітаю, Олександр Іванович, у нас в студії. Я дуже радий, що ви є тут, що ми можемо разом спілкуватися і говорити про благословіння Господні. І думаю, що на початку треба зачитати Слово Боже. Так, так. так. Це приповісті, 10 розділ, 22 вірш, <кій> і ми будемо роздумувати над такою дуже важливою темою. Благословення Господнє, воно збагачує і смутку воно не приносить з собою. Приповісті 10.22. Ну и раз мы говорим про благословение, Бытлас, скажи, что такое благословение Господне? И что бы они дают людям? Есть люди, которые понимают, что благословение есть земные. Оно так и есть. Хороший дом, дети здоровые и многое другое. Вот моя племянница говорит, ну мы же все имеем, у меня дети и все. Значит, Бог доволен нами. Но это земные благословения. Земные благословения, они тоже не говорят о том, что именно Бог мною доволен. Благословение, мы, само слово – это дар. Бог, всякий дар приходит свыше, от Отца Небес, которого нету перемены. Бог обильно дает всем любящим Его. И оно предназначено для тех, кто смиренно-мудренно смиренно, ходит пред Ним, кто чист сердцем. Хто не клянеться душою своє ложно, хто не клівечить на ближнього своє, Псалом 23. Ну, Крім того, в Біблії написано, що да, Бог є мы... Бог, да. е досконалий, да. і Він дає Сонце, дощ да, так праведним очень. і неправедним, да, праведним да. і неправедним, да, так? Да. грішні, і праведні отримують в якійсь мірі Боже благословенні, да. тому що сонце світить для всіх, Правильно. дощ падає для всіх. И да. это не заслужено. Не, не заслужили. Да. А если да. людина Бог наближается даёт. до Бога, в нас ещё мои больше благословит. Да. Оно обогащает. В чем именно? Мы вспомним Соломона, царя Израильского. Он был отрока. Ну, как я буду этот народ вести? Я не разумею. Просил uh -huh. разумения, суждения, как правильно. И вот эта молитва, эта просьба, она была угодна Господу. И он дал ему и мудрость дал, дал ему и богатство, дал ему и славу. И он 40 лет мира. Какое это величайшее было благословение, когда человек осознал, что он не может. Благословение у Господа. Или вспомни Иосифа, который был благословением для Египта, когда голод был. Он был мудрый человек. И фараон сказал, больше нет другого человека, как Иосиф. Даниила, который своей мудростью мог в Вавилоне там много возвещать о будущем и помогать этой стране. Примеров очень много. Но это тем люди, которые искали Бога, которые покорялись Ему, Он давал это благословение. Отже, если человек хочет иметь Божье благословение, она и так отримує, но еще хочет еще больше, то Бог да. дає, если мы наближаемся да. до Него. Да. І важливо сказати про джерело благословення, хто є е, е, істочником, так? Да, То Так, джерелом да, да, е, е фесян, послання до Офесян, yeah. перший розділ, третій вірш, тут написано: Благословенний Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, що нас у христі поблагословив усяким благословенням, духовним у небесах». Отже. Е, Благословение – это не сколько, не сколько земное, а сколько да, небесное. Небесное. И джерелом есть да. кто? Иисус Христос. Ведь смотрите, Он совершил примирение. И Коринфянам 2, главе 5, главы 17 стихом написано, «При «Не знавшего греха, Он примирил с собою и сделал жертву за грех». Через Иисуса Христа, через Его жертву, Он дал нам это благословение прощение, которое Господь произнес на Голгофе, Луки 23 глава, «Отчи, прости им, не знают, что творят». А как важно и необходимо это прощение. Какие напряженные состояния могут быть в доме между мужем, женой и детьми, когда люди не прощают, когда живут местью, злобою. Бог принес это прощение, это примирение, оправдание. В Римлянам 5 главе написано, «Оправдавшись верою, мы имеем мир с Богом». Все это относится к благословениям духовным, которые тоже может каждый получить. Есть такой псалом христианский. Хочет всех людей Господь благословить, весть благую в сердце каждому вложить. Окна распахни, Иисуса ты впусти. Счастлив тот, кто Спасителя найдет, и Ему, и Его возлюбит, и хвалу воздаст. Это великое счастье для каждого, человека, живущего и в Украине, и в Германии, и в России, для всех. Бог, эта радость была, благословение дается на Голгофе, Господь за всех умер. Ибо так возлюбил Бог мир, что отдал Сына Своего, дабы всякий верующий в Него не погиб, но имел жизнь вечную. Какая, как, какой обширный диапазон этой огромного благословения. Отже, Бог дает благословение, и это благословение Воно включає не тільки е, гарна сім'я, не тільки добробут, хата, дім, машина, е, розвинута економіка, да. а благословіння Господні вони, написано, що вони духовні і найголовніше благословіння Господнє, що ти маєш спасіння. Ти, якщо ти каєшся, якщо ви каєтеся, ви маєте спасіння. Якщо ви приймаєте Ісуса Христа, ви маєте Спасіння. Оце найбільше благословіння. Сам Господь Бог, сам Ісус да. Христос. Який народився Ісус Христос в бідних яслах е кілька тисячоліть назад, yeah, yeah. і Він є Гос Господом нашим, Він є нашим Спасителем. Він помер за наші гріхи. Оце найбільше благословіння. Сам yeah. прихід Ісуса Христа на цю землю це найбільше благословіння, yeah. найбільше чудо і наше спасіння, нашої душі безсмертної найбільше чудо. Бог нас витягнув з, е з, з, з гріха. Да, з губної ями да, гріховної. Да, да. І він нам дарує небо, дарує нам вічність. Оце найбільше благословення. Ну а вже потім, помимо цього, помимо Царства Небесного, Господь дає, дає нам хліб щоденний, да. Господь дає нам розум, мудрість, ми можемо отримати освіту, ми можемо е, мати гарну сім'ю по Божій милості е, і, і все інше. Я ще що добавлю, ага. Володя. Написано. Матфея 6, глава 33 стих. «Ищите прежде всего Царство Божие, а остальное приложится вам». Но люди ставят наоборот, ищут все земное, чтобы он хорошо тут жил, процветал, а Бога забывает и даже не хочет служить. Это очень печально. Бог пришел, обнищал, написано в Слове Божьем, что Он обнищал, чтобы нас обогатить, сделать нас счастливыми. Но когда человек не хочет, то Господь ничего не может даже сделать. Ну, а. Человек должен а а, а если Как отримать благословение? Как получить благословение? Надо хотеть. Ага. Надо, дорогие друзья, захотеть. Ага. Я хочу, как Исав, Он так всю ночь провел в барене, в молитве. Я не отпущу тебя, пока ты не благословишь меня. Он понял. Теперь идет примирение должно быть со своим братом Исавом. А тут идет войско. И он упал. і молився всю ніч, написано, всю ніч молився, щоб Господь благословив. Він понял ціну благословення. Угу. Надо треба... Ісус Христос, будь прочитай місце, як раз Матфея, Матфея 23 глава, 37 стих. От, я читаю це місце: Єрусалиме, Єрусалиме, що вбиваєш пророків та камінуєш пославних до тебе. Скільки разів я хотів зібрати діти твої, як та квочка збирає під крила курчаток своїх. То вы не да, Иисус ведь э, много, три с половиной года учил, э, наставлял, воскрешал, давал благословения. И он предупреждал, через 40 лет это пришло, э, осуществилось, когда этот город Иерусалим был разрушен римскими войсками. И это точно исполнилось его пророчество. Так что Господь нас зовет, он... Плачет. Мы даже тут слышали, что Он заплакал. Апостол Павел плакал о многих христианах, которые сделали своим Богом чрево, которые мыслили о земном, которые не считали с этими духовными земными благословениями. Он тоже плакал. И Он видел конец, конец их погибель. И Бог видит наше окончание земной нашей жизни, поэтому Он нас всевозможными путями хочет все-таки чтобы мы остановились и подумали, и взвесили, и приняли его эти дары неба. Угу. Э, кому Господь хочет дать эти благословения? Чи всем людям хочет дать, чи каким-то да. певным, певным, людям, только европейцам, допустим, так? Э, чи, ну, кто попадает в эту категорию? Да. Благословенных людей. В общем, обширный диапазон, можно сказать. Э, Титу, 2 глава, 11 стих, написано «Явилась благодать Божия для всех человеков, для всех, научающих нас, чтобы мы благочестиво, смиренно, мудренно жили в этом веке, ожидая блаженного упования». Он сам, Иисус сказал, Матфея, 11 глава, 28 стих, «Придите ко Мне все, труждающиеся и обремененные, и Я успокою вас». Господь хочет всех всех обогатить, всех людей спасти, но беда в том, что люди не хотят, они осуетились, ум омрачился, сердце окаменело и просто отталкивают эти Божьи руки, можно сказать. Угу. Э -э ну, как в немецчине э люди есть такие люди, что прагнуть прийти до Бога? В Германии приходят люди к Богу? Есть, есть. Конечно, не в таком большом количестве, но есть, которые люди... Вот у нас сейчас ведется уже несколько лет э, азербайджанское со, служение, собрание. Приходят и есть покаяние. И брат этот Рустам, который как-то тут был тоже на Украине, говорит, что, возможно, будет даже крещение. И мы радуемся, что эти люди каются, приходят. Э, Ну, а самі німці, які там постійно живуть, які вже мають добробут, і, і, uh, і, якщо вони хворіють, в них багато є лікарств, там, а німецька медицина досить розвинута. Uh, Це не те, що українці захворіють, вони не знають, лікарства дорогі, треба більше, може, на Бога да, надіятися. Да. Трудно, трудно як-то сьогодні достучатися до чоловіка. Ведь Господь сказав і в Откровенні, в третій главі, «Сей стою, стою у двері і стучу, хто услышить?» И кто отворит, войду и буду вечерить с ним. Но люди не слышат, стали почему-то глухими. Вот это благоденствие земное, оно влияет, заслоняет эти небесные. И видят, что только вот, я еще можно стихотворение да, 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 прочитать, да. где автор Николай Петрович Храпов так говорит, нам жизнь дана Творцом земли и неба. Не для пустой житейской суеты. Не для того, чтобы пить греха э, отраву и насыщать безбожьим сердца. Нам жизнь дана для светлого служения, Христу и нашим ближним дорогим, и свет великой радости спасения нести сердцам испорченным больным. Нам жизнь дана, чтобы знамя Божьей веры здесь в мире над собою поднимать, и истину Его святой дороги своим путем единственным считать. Вот так этот автор, который много отсидел, это Николай Петрович Храпов за свои убеждения, за веру, но он так был преисполнен духовным, Божьим благословением, что писал книгу «Потерянный рай», «Потерянное счастье». «Счастье потерянной да, жизни». Да, «Счастье потерянной жизни». Значит, люди могут независимо, он в тюрьме тоже находился, но писал и вдохновлял наше молодое тогда поколение или всех людей, чтобы принимали это благословение. И... Вот, а какие ваши враждения Украины? Какое впечатление от Украины, так у вас? Новомной, христианской. Мне нравится. Разные. Украинцы поют хорошо, особенно был хор из Украины, они очень хорошо пели. Они гостеприимные и такие простые люди, братья наши. Ну, и украинцы, может, жизнь так их, но нравится мне. Я служил с, э, в армии с э, украинцами. Ребята были хорошие ребята. Были свои, конечно, у каждого человека слабости, стороны, но все же они такие общительные были. Mm -hmm. Доброе. И ваши побожания нашим глядачам. Пожелания. Мое пожелание, дорогие телезрители чтобы это благословение Божие, которое в этом году мы даже ощущаем, посмотрите, в нашей стране мир. Это великое счастье. Иметь мир – это подарок небес, но его надо принять. Если взглянем на восток, люди, ну, воины, люди умирают, дети гибнут, как они плачут, как они... Мы пока, вот Европа и ваша вот страна живут в мире. И Бог готов дать и мудрость, готов дать и, чтобы направить поднять страну вашу, чтобы и материально, но ну и духовно, чтобы приняли Господа. Я, я, считаю, что, возможно, многие тоже оставили Господа. А, какая польза? Польза очень огромная, когда мы приоритеты расставляем на свои места. Прежде ищите Царство Божие и правды Его. Ищите Господа, Исаия пишет, пока Его можно найти. И пока он близко, он вот особенно в рождественский, я теперь тоже узнал, вот Украина празднует Рождество при, скоро при дворях, так надо и желаю, чтобы приняли этого, этот Божий мир, приняли Иисуса Христа, и тогда поднимется ваша страна, и люди еще лучше будут жить, чем теперь. Да, но ну, когда заживут, лучше, чтобы не забыли, кто да, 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 вот беда в этом. Да. Е, тому uh -huh. треба спочатку дійсно е, мати віру Божу і вірити в Бога. І тоді, е, коли ми будемо з Богом, ми будем, е, в Україні будуть менше красти, uh -huh. Будуть допомагати е, один одному, і це Боже благословіння. І ніколи, навіть коли нам буде дуже добре, щоб ми не забували за ці Божі благословіння. Я дякую вам, Олександр Іванович. Хай Бог благословить. Вашу дружину, хай Бог благословить вашу країну, благословить да. Німеччину, Хай Господь благословить Україну, щоб завжди цей був мир, спокій, щоб люди шукали чи в Німеччині, чи в Україні, чи в Європі, чи в Азії шукали Бога. І, тому да. що з Богом ми маємо величезні благословіння. Да. Радість, мир, спокій в наших серцях і найголовніше спасіння. Да. Дякую вам. Спасибо. Дякую. Благодарю. Да. Ми завершуємо нашу передачу. Якщо ви хочете подивитися інші наші випуски, то ви можете переглянути наші передачі в інтернеті. Запишіть, будь ласка, адресу нашого сайту www.mirvam.at.ua ще раз: www.mirvam.at.ua і також я хочу ще нагадати те слово Боже, яке ми читали в нашій програмі приповісті Соломонові, 10 розділ, 22 вірш. Благословення Господня воно збагачує, і смутку воно не приносить з собою. Люди часто шукають благословення земні, але найважливіше спочатку шукати благословення від Бога, яке нам нас збагачує, яке приносить з собою не смуток, а радість, і цю радість ніхто від нас не відніме. Будьте благословенні Богом, радійте в Ісусі Христі, майте цю радість в Ісусі Христі. Якщо у вас є гріхи, кайтеся перед Богом. Хай вас Господь благословить вас і вашу сім'ю, вашу родину, те місто чи село, де ви живете, і хай Бог принесе. Усім людям, які живуть в Україні на всій землі, оцю радість неземну, велику радість, і хай Господь рясно і щедро вас благословить! Залишається з Богом. Христос народився, славімо Христа!